Екатерина Павловна сидела на большом мягком диване и смотрела любимую передачу. Она наслаждалась первыми днями пенсии. Всю жизнь женщина проработала на должности, которую выносила только из-за хорошей оплаты труда. Сейчас уже не нужно было смотреть в глаза начальству, отчитываться за нерадивых сотрудников, бояться за невыплаченную премию. Теперь жизнь ее стала такой, какой она всегда хотела. Екатерина не собиралась сидеть без дела. Ведь 60 лет жизнь только начинается. Так она считала. Но пока женщина отложила все планы и хотела просто насладиться спокойной жизнью. Она вставала после 9, вкусно и долго завтракала, смотрела телевизор и много читала. Она удивлялась, как мало человеку нужно для счастья. Но единственное, что ей не хватало сейчас, это детей, которые разъехались по разным городам, как только выпорхнули из семейного гнезда. Она сама вырастила двойняшек и гордилась ими больше всего на свете. Дочь Инна была особой гордостью для матери. Успешная, красивая, умная. Получила высшее образование, строила блестящую карьеру. Но больше всего Екатерине Павловне нравился характер дочери. Инна никого не боялась, всегда готова была идти напролом ради своих целей. Она всегда добивалась своего. Не спешила заводить семью и все силы вкладывала в работу. А вот родной брат Инны, хоть и вырос вместе с бойкой сестрой, кардинально отличался от нее. Толик был хитрым, скользким, инертным. Он находил 1001 способ не делать то, чего не хотел. Превращал любое соревнование или спор в фарс, только бы хитростью одержать победу. Едва закончил школу, вылетел из университета, перебивался шабашками. Екатерина Павловна так любила сына, что старалась не замечать черных полос в его характере. Она считала, что ему просто не повезло в жизни так сильно, как сестре. Екатерина Павловна решила отправиться на прогулку, чтобы размять старые косточки, как часто повторяла ее старинная подруга. Женщина позвонила Александре и пригласила ее попить кофе и прибавить лишний жирок на бедрах от обеда в пирожном. Подруги решили встретиться через полчаса в любимой кафешке. Екатерина Павловна решила пройтись пешком, как раз успеет к назначенному времени. Настроение у нее было замечательное. Хотелось бежать в припрыжку, но коварный возраст не позволял. «Я успела по тебе соскучиться», – язвительно сказала Александра, когда им принесли заказ. «Ты не представляешь, какое удовольствие быть пенсионеркой», – сказала Екатерина Павловна. Она отломила ложечкой трехцветный кусок чизкейка и положила его в рот. Сладкий, но не приторный вкус разлился по всему телу. Рядом с домом было немало кафе и кондитерских, но подруги приходили сюда, потому что здесь готовили гораздо вкуснее. «Ну, конечно», – заявила Александра, – «с твоей-то пенсией». «А вот работать надо было всю жизнь, чтобы вот такую пенсию получать», – ответила подруга. «Чего там твой Толик, все болтается, как дохлая рыбка в проруби?» – сказала Александра. «Саш, прекрати. Просто он не может пока найти себя. Старается реализоваться. Он молодой еще, успеет наверстать упущенное». 32 года уже, а все молодой. И не защищай его. Как приедет Толик твой, так у тебя сразу гора проблем образуется. Вот Инна молодец, настоящий боец по жизни. Как-то характеры у них неуместные, поменять надо бы», – в шутку сказала Александра. «А что я сделать могу?» – риторически спросила Екатерина. «Прекрати давать ему деньги. Он приезжает, делает эти щенячьи глазки, а ты ему веришь». «Он же мой сынок», – сладостно произнесла Екатерина. «Как же я ему откажу?» «Кать, есть такое волшебное слово? Нет. Вот так рот открываешь и говоришь». Пожилая женщина продемонстрировала сказанное. «Ладно, Саш, давай сменим тему. Как там твой цветочный магазин?» Екатерина предложила сменить тему разговора, чтобы не выслушивать советы подруги. Она любила Александру. Знала ее 40 лет. Женщина стала ей как родная сестра, но иногда ее непрошенные советы казались обидными. Хоть Екатерина Павловна и понимала, что подруга права, и пора прекратить снабжать средствами ленивого великовозрастного сына. Беседа перетекла в другое русло. Подруги оживленно разговаривали, сделали второй заказ. Им было хорошо и спокойно друг с другом. Обе они вышли на пенсию, но Екатерина позже.
И пока Александра вовсю занималась своим цветочным магазином, Екатерина предпочитала отдыхать. Ведь накоплений было предостаточно, а пенсия вообще позволяла не работать и скромно жить. Екатерина Павловна шла домой по широкой, хорошо освещенной улице. Раннее лето в этом году было теплым и приятным. Раз в неделю обязательно шел дождь, легкий ветерок ежедневно обдувал городские улочки. Жара так и не решилась ворваться и нарушить привычный ритм жизни. Вечером было особенно приятно и хорошо. Женщина брела по улице и улыбалась собственному внутреннему счастью. Сейчас все было хорошо, а большем и мечтать было нельзя. Женщина пришла домой, сделала себе чай с лимоном и устроилась в уютном кресле, чтобы продолжить чтение под приятным светом торшера. Утром пожилая женщина проснулась от неожиданного звонка. В дверь трезвонили без остановки. Накинув тигровый халат, Екатерина Павловна поспешила к двери. Посмотрела в глазок и ахнула. Она открыла дверь и бросилась обнимать сына, который приехал впервые за 2 года. Он регулярно выпрашивал деньги на карточку, но приехать удосужился только сейчас. Екатерина Павловна так была рада приезду сына, что забыла обо всем на свете. Она позвала сына к столу. Женщина суетилась на кухне, ставила чайник, резала колбасу и сыр на бутерброды. Она расспрашивала сына о жизни, но тот отвечал вяло и уклончиво. Скоро они уже оба сидели за столом и завтракали. «Жениться я, мам, собираюсь», — сказал мужчина, лениво пережевывая бутерброд. «Это ж хорошо, сынок, я рада. Хоть бы привез невестку познакомиться», — радостно ответила Екатерина. «Да, она у меня скромная, стесняется. Да и дорогу плохо переносит, сама знаешь, путь не близкий. Нам бы деньгами на свадьбу помочь». «Помогу, конечно, куда деваться», — сказала мать. «А детишки когда?» «Через 4 месяца уже первенец родится. Мальчик», — с гордостью сказал сын. Екатерина Павловна посмотрела на сына и улыбнулась. Она вдруг подумала, что у него наконец-то жизнь налаживается, и все приходит в норму. Толик обзаводится семьей, скоро поженится и появится ребенок. «А работаешь ты где теперь?» «За это не переживай, мам. Я свой бизнес открыл, у меня 4 автомойки там в городе. Хорошо зарабатываю, вот квартиру скоро возьмем», — продолжал сын. «Вот молодец, а я все переживала. Ждала, когда у тебя все наладится в конце концов. С Инной давно общался?» «Давно», — скривился мужчина. «Ей до меня дела нет. Вроде сестра, все зуб на меня точит». «Прекрати, ничего она не точит, просто занята очень. Я и сама ее зову приехать, а Инка только отмазки придумывает. Не смотри на меня так, шучу. Знаю, что работает много, вот и времени нет. Тебе кофе налить?» Мужчина кивнул. Лицо его наполнилось пренебрежением и злобой, когда разговор зашел о сестре. Его бы воля, он и слышать бы ничего не хотел про такую успешную родную сестру. Инна много зарабатывала, но при этом даже рублем ему не помогла ни разу. Это раздражало и злило только больше всего. Сын с матерью поговорил еще час. Потом пошел спать, так как сильно устал с дороги. Екатерина Павловна, воодушевившись приездом сына, поспешила в магазин. Она купила все необходимое и вернулась домой с тяжелыми объемными сумками. Женщина завела тесто, поставила в духовку любимый шоколадный кекс с изюмом. Сын проснулся от пленительного шоколадного аромата, который стелился по всей кухне. «Слушай, мам, а в этой квартире кто еще прописан?» – спросил сын, прожевав нежный кекс. «Только я осталась. Инна выписалась сразу, как квартиру купила, а ты в бабушкином доме прописан. Он также и стоит пустой, его бы продать». «Ой, мам, там возиться с этим домом столько. Он у черта на рогах находится. Пока доберешься, пока ремонт и все остальное. Да и стоить он копейки будет». «Ну, как знаешь, сынок. Не такие уж и копейки, место там хорошее, земля немало стоит. Ты бы продала, а деньги на свадьбу оставил. Ну или в дом новый вложил». «Мам, не беси», — огрызнулся по привычке сын. «Я чего приехал? Может, ты эту квартиру продашь, а переедешь в тот дом, бабкин?» «Чего это?» – удивилась женщина неожиданному предложению.
Того это. У тебя квартира большая, новая, в центре. Чего бы и не продать. Ты уже в возрасте, огородом будешь заниматься, хозяйство заведешь. Начал Толик. Ну, Толя, это ты загнул. Ты не обижайся, но я женщина городская. И хочу таковой остаться. У меня тут планы еще, ответила Екатерина Павловна. Сын стукнул кулаком по столу, встал и вышел из кухни. Он явно злился. Едва ли пар из ноздрей не валил. Мужчина натянул олимпийку и вышел из квартиры. Екатерина Павловна обожала сына, но не собиралась продавать квартиру, на которую всю жизнь зарабатывала. Она лишь под влиянием подруги не вписала в это жилье сына, а теперь была благодарна Сашке за тот совет. Толик пришел домой только под утро, явно гулявший в веселой компании. Неприятный запах заполнил комнату. Пожилая женщина открыла окна и ушла на кухню, чтобы приготовить завтрак. Ее мучило плохое предчувствие, но она старалась не думать об этом. «Слушай, Саш, тут сын мой приехал», – начала разговор по телефону Екатерина Павловна. «И просит денег в очередной раз, да?» – съязвила подруга. «Нет, хочет, чтобы я квартиру продала эту и переехала в старый бабушкин дом, где он прописан». «Так, не вздумай даже», – затараторила Александра. «Он тебя отсюда выгонит и из дома того выставит. Будешь на улице куковать. Ишь, какой ушлый попался. Слушай, Кать, не поддавайся на его уговоры, а то останешься с голой попой». Разговор затянулся. Екатерина Павловна специально позвонила подруге. Она не хотела расставаться с квартирой, но любовь к сыну начинала застилать глаза. Женщина уже подумывала согласиться, только бы не обижать Толика. Ей важно было услышать такую резкую поддержку от подруги, даже если та казалась обидной. С каждым словом Екатерина все больше стояла на том, что квартиру эту не продаст, даже если сын откажется с ней разговаривать после такого. Толик пришел только на следующий день. Он был рассержен, раздражителен. Чем больше Екатерина Павловна смотрела на него, тем больше сходств с родным отцом она находила. Бывший муж Екатерины был таким же хитрым, злобным и постоянно искал легкого пути заработать денег и жить на широкую ногу, не прикладывая серьезных усилий при этом. Когда она в очередной раз сказала Толику, тот психанул, собрал вещи и сказал, что ноги его больше в этой квартире не будет. И не забыл пригрозить, что к внуку близко не подпустят. А это была больная тема. После ухода сына Екатерина Павловна плакала. Впервые за долгое время рыдала, не справляясь с нахлынувшими эмоциями. Через пару дней все начало налаживаться. Екатерина наконец-то решилась начать что-то свое. Каждый день тратила не меньше 3 часов на планирование. Рассматривала разные варианты. Достала из шкафа новенькую, но так ни разу и не использованную швейную машинку. Сходила в магазин и накупила самых разных тканей со смешными узорами, цветастыми расцветками и однотонные. Она всегда мечтала придумывать и шить игрушки для детей, а затем продавать их по всему миру. Цели были наполеоновские, а пока достаточно было просто начать. Первая игрушка вышла не такой ладной, но последующие получались милыми. Их так и хотелось обнять и прижать к себе. Женщина завела аккаунты в 2 приложениях для объявлений и создала страничку в социальной сети. Ей нравилось фотографировать игрушки и делать для них описания. Милые коты, жирафы, лошадки, щенки были примитивными, но при этом игрушки аккуратно были сшиты. В каждой игрушке прослеживался свой стиль. Посмотрев на такую, было понятно, что она сшита с любовью. Через неделю первая игрушка ушла с молотка. Екатерина Павловна так увлеклась процессом, что едва ли появлялась на улице. Она продавала в своем городе, отправляла почтой и транспортными компаниями в другие города. Ее игрушки были милыми и узнаваемыми. Через месяц женщина впервые вышла на рукодельную ярмарку. Оплатив аренду стола, вокруг нее собрались мамы с детьми. Покупали добрых зверей подростки и взрослые. Екатерина Павловна продала больше половины своих игрушек, которые принесла на ярмарку. Постепенно ее доход от игрушек сравнялся с хорошей пенсией. Женщина стала все больше откладывать. В голове зрел план
об открытии собственного магазина с детскими игрушками. Она могла бы выделить целую стену, чтобы рукодельницы могли арендовать полки и выставлять на продажу свои изделия. Екатерина Павловна впервые за всю свою жизнь занималась тем, что ей действительно нравилось. Ей было плевать на свой возраст, она не слушала злые сплетни о том, что поздновато таким заниматься, и что в таком возрасте пора внуков нянчить. Разрушил счастливую идиллию приезд сына. Толик вновь приехал к матери. Екатерина занервничала, вновь появилось неприятное предчувствие. То ее сын пропадал годами, то стал приезжать каждый месяц. Она стала расспрашивать его, заходя издалека, но Толик не поддавался расспросам. Он уже не просил продать квартиру, вел себя как обычно. «Мам, тут такое дело. Можно я у тебя поживу немного?» – спросил сын, мешая ложкой горячий борщ. «А как же бизнес, сынок?» – спросила обеспокоена мать. «Там все налажено, без меня разберутся», – грубо отрезал сын. Вечер они провели вместе, перед телевизором. Мужчина просто листал каналы, то и дело запихивая в себя очередной бутерброд. А Екатерина Павловна сметывала очередную игрушку, чтобы завтра прострочить и набить. Бежевый котенок хитро ухмылялся. Даже с изнанки это было заметно. Толик пару раз отпустил язвительные комментарии относительно нового хобби матери. Но потом прекратил. Женщина собрала все в коробку, оставила в сторону и ушла спать, пожелав сыну спокойной ночи. Толик буркнул в ответ что-то подобное и остался смотреть телевизор. Екатерина Павловна поймала себя на мысли, что недовольна приездом сына. Ей тут же стало стыдно о собственных мыслях. Как она могла такое подумать? Он же ее родной сын. Но каждая ее фраза казалась лживой и ненастоящей. Толик ни копейки не давал. Съедал за день столько же, сколько пожилой женщине хватало на неделю. Но, естественно, Екатерина Павловна не могла выгнать его. Она все утешала себя, что сын поссорился с будущей женой, не хочет пока возвращаться. У ее ребенка проблемы, а значит, она должна помочь. «Инка, как у тебя дела?» – радостно спросила женщина, когда я позвонила дочь. «Хорошо, мам, может, приеду скоро», – сказала Инна. Екатерина Павловна заметила, как сильно отличаются ее разговоры с детьми. С Толиком царило напряжение, грубость и злоба с его стороны. Инна же всегда была дружелюбной, с теплотой и лаской отвечала на все вопросы. «Вот хорошо. Толик как раз у меня гостит. Сначала приехал на 3 дня, теперь через месяц решил вернуться. И дальше погостить», — сказала женщина. «Что ему опять надо?» — спросила Инна. «Инночка, ну откуда столько грубости, он же твой родной брат. Думаю, что с невесткой беременной поругался. А ты знала, что наш Толик теперь крупный бизнесмен? У него несколько автомоек там в городе». «Да ладно?» – недоверчиво спросила Инна. Я и сама удивилась. «Ты приезжай, Инночка, хоть с родным братом увидишься». «Посмотрим, мам, пока ничего обещать не могу. Если соберусь, то, скорее всего, с мужем приеду, а у него тоже скоро отпуск. Мы у тебя пару дней погостим и на море сразу, но пока не рассчитывай ничего, не обижайся». «Ну что ты, какие тут обиды? Ты же у меня бизнес-леди, вся в делах и заботах. Передавай Ване привет. Жду вас в гости». Екатерина Павловна положила трубку и загрустила. Ей вдруг стало так тоскливо. Она очень скучала по дочери и никак не могла смириться, что та находится так далеко от нее. Женщина вдруг вспомнила о море. Тоска стала только сильнее. Она жила всего в 6 часах езды от Черного моря, но была там только раз в жизни. В дверь постучали. Екатерина сразу поняла, кто пришел к ней в гости. Она буквально засияла от счастья и поспешила к двери. В квартиру вошла Александра. В одной руке она держала большой букет ромашек, а в другой – коробку с тортом. Женщины сели за стол. Екатерина Павловна поставила чайник, села рядом с подругой. Она была ей так рада. «Я думала, что ты только через 2 недели приедешь», – удивилась Екатерина. «И я так думала, но у меня начались проблемы с бизнесом. Отжали у меня мой магазинчик, Кать, как в старые добрые 90-е. Так, спокойно, не ужасайся так, а то сердце прихватит, окочуришься еще, чем все расскажу. Не тягаться мне с этим человеком, сама знаешь. Он выкупил все с лихвой, и все». «И как же ты теперь?» – с ужасом спросила Екатерина.
Да как и раньше. Кать, я ужасно устала от этой суеты с магазином. Закупками, увядающими букетами и прочим. Я вот смотрю на тебя и завидую. Хочется чего-то такого, для души, понимаешь? «Понимаю», – с теплотой ответила подруга. Сначала расстроилась, паниковала. А потом подумала, ну и черт с ним, с этим магазином. Мне хорошо заплатили, денег это хватило с лихвой, плюс пенсия. Можно вообще не работать. Тоже займусь рукоделием, до горя знать не буду. Они поговорили несколько часов, съели добрую половину небольшого тортика, и Александра засобиралась домой, оправдываясь тем, что сын приедет с женой и внучкой. Они распрощались, и Екатерина Павловна снова осталась одна. Женщина занялась игрушками, а вечером отправилась спать пораньше. Утро было пасмурным и хмурым. Екатерина Павловна проснулась от раската грома и яркой молнии, которая рассекла небо прямо перед окном. Женщина решила не унывать. Она налила себе кружку горячего кофе и пошла открывать дверь, в которую только что постучали. Екатерина только открыла дверь, но тут же выронила кружку. Перед ней стоял сын, красный от злобы. От него разило невыносимым перегаром, под глазом сияло рассечение, а скула покрылась синим пятном, который уже начал чернеть по краям. Сын взревел, что-то выкрикнул нечленораздельное. Екатерина повела его на кухню, чтобы там напоить чаем и сделать бутерброды с маслом, которые помогали быстро привести сына в чувство. Она суетилась вокруг, пока он кричал и отчитывал ее. Екатерина Павловна понимала, что ее тело все больше сковывает страх. Скоро она совсем не сможет себя контролировать. «Сынок, ты кушай, чай пей, все пройдет сейчас», – суетила женщина. «Сама жрись, не подавись», – взревел мужчина. Он со всей силы метнул тарелку, и она с грохотом разбилась о стеклянный фартук на кухне. Он толкнул мать, та не удержалась и откинулась назад к стене. Женщина спустилась по стенке от страха. «Гони сюда карту пенсионную», – орал сын на мать, которая тихо плакала в углу. Екатерина Павловна дрожала, не в силах вымолвить ни слова. Она указала на сумку. Сын не сразу справился с собственным телом. Он повернулся, пошатнулся, едва удержался за край стола. Он взял сумку, вытряхнул ее и забрал только кошелек. «Ты! Из-за тебя у меня теперь ни капли денег нет!» – городил мужчина, едва соображая. «Сынок», – замялась мать. «Заткнись! Все со своей Инночкой носилась. Инночка то, Инночка это. Горите в аду со своей Инночкой!» Он навис над матерью, словно грозная туча. Но тут в дверь постучали. Тут же раздался легкий скрип, и в коридоре Екатерина Павловна увидела знакомый худощавый силуэт. «Ваня!» – закричала Инна мужу, который старался протиснуться в коридор с пакетами. Мужчина бросил пакеты и ломанулся в квартиру. Он увидел то, что происходило на кухне, схватил Толика и буквально вышвырнул его в подъезд. Иван взял на руки тещу и понес ее в машину, чтобы отвезти в больницу. Инна вылетела из квартиры сразу за ними, закрыла дверь и поспешила за мужем. Большой, словно непреодолимая скала мужчина, посадил тещу на переднее сиденье, бережно пристегнул. Он дождался жену, сел в машину, и они молча поехали в больницу. Разбираться было некогда. «Ничего серьезного», – сказал врач, когда осмотрел Екатерину Павловну. «Вы уверены? Я думала, у нее сердечный приступ», – сказала Инна, допрашивая врача. «Сердечко прихватило, но в таком возрасте это нормально. Укол уже подействовал, можете забирать маму домой. Я тут пропишу препараты, пусть попьет. И, пожалуйста, обеспечьте ей полный покой. Никакого стресса». Домой они ехали уже беседуя. Екатерина Павловна сидела впереди, наслаждаясь комфортной атмосферой в дорогой машине. Инна допрашивала мать, выясняя обстоятельства. Екатерина все рассказала. «Убил бы», – кратко подытожил Иван. «Ванечка, Инночка, спасибо вам большое, что так помогли. Не знаю, что бы случилось, если бы вы не приехали», – сказала женщина. «Не за что тут благодарить, мам. Я увидела, что дверь приоткрыта, сразу ворвалась и все увидела. Это Ваня уже разобрался». «Ты не беспокойся. Толик теперь не сунется к тебе. Я его из-под земли достану», – уверенно сказала Инна. Через пару часов они сидели в гостиной. Инна разливала всем чай. Иван сидел в большом кресле и говорил о предстоящей поездке.
Они не планировали ничего серьезного, только валяться на пляже, гулять вечерами и купаться в море. Екатерина Павловна радовалась за дочь, которая буквально светилась от счастья. Инна сильно переменилась с тех пор, как вышла замуж. Она стала спокойнее, сдержаннее, нежнее. Приоритеты сменились, Инна стала мягче. Иван не уставал повторять, что у него идеальная жена. Инна рассказала матери, что Толик ей обо всем соврал. Нет у него никакого бизнеса, никакой беременной невесты. Все, что ему было нужно, это отобрать квартиру матери. А когда ситуация вышла из-под контроля, он, видимо, не смог справиться со своей злобой. Иван лег спать раньше всех. Он проделал нешуточное расстояние на машине, когда вез сюда Инну. Мама с дочерью остались на кухне. Инна мыла посуду и рассказывала матери, что они продают дом и хотят переезжать. Женщина то и дело касалась живота. А для матери двоих детей такие знаки многое говорят. «Инна, да ты беременна никак!» Не удержалась Екатерина Павловна. «Да, мам», – улыбнулась девушка, утопая в объятиях счастливой матери. «А что ж ты раньше-то не сказала?» «Пока страшно говорить об этом, вдруг не получится. Врач мне сказал, что нужно на море съездить, воздухом подышать и поплавать». «Правильно, все малышу на пользу. Хватит работать уже». «А я думала, что ты так и не соберешься», – честно ответила Екатерина Павловна. «Мам, как Ваня появился, так я и семью захотела, и ребенка. Сама знаешь, как от мужчины все зависит». «Ой», – спохватилась Инна, – «я же тебе так и не рассказала». Инна вдруг круто развернулась и ушла в сторону прихожей. Она что-то доставала, рылась в чемоданах, а потом вернулась с толстомалым кошельком. «Вот, держи», – сказала женщина, протягивая матери бумажный сверток. «А это что такое интересное?» – с улыбкой спросила мать. «Купальник твой. Я его еще дома купила, все хотела с тобой поплавать. Не переживай, мы тебе номер отдельно сняли. Все оплачено, мешать тебе не будем». «Так, тут 2 купальника», – сказала женщина, развернув сверток. «Так это тебе и тётя Саша. Мам, ты чего? Мам, ну не плачь!» Инна начала обнимать растроганную мать. «Инночка, дорого же все это!» – запротестовала мама. «Мам, прекращай. Ты в свое время в меня столько денег и сил ввалила. Все хорошо. А вы с тётей Сашей не разлей вода, а она мне как вторая мама. Так что давай, звони своей подруженьке и пусть вещи собирает. Послезавтра уже выезжаем». Этой ночью Екатерина Павловна спала куда слаще и спокойнее, чем за последние несколько месяцев. Она избежала страшной участи, увиделась с дочерью и мужем, узнала о скором прибавлении в их небольшой семье. А совсем скоро они с лучшей подругой будут отдыхать на пляже, наслаждаясь ласковыми лучами солнца.